Всем добрый день, друзья мои. Ну что, погнали. Вторая война со стрелами. Первая была провальная. Воюем с вот таким альянсом. Ну что, попробуем. На этой войне центр Альфрику поменял на Домицию. Не знаю, в той войне меня 4 раза шотнули, никто не разбился. Может, Домиция получше постоит. Первый противник. Вот этот. Поехали сюда красные, фиолетовые. Сейчас команда уже в голове сложилась. Наши джунаиды сюда отправятся. Джунаиды у нас пойдут во главе, наверное. Так, ладно, сейчас фиолы поставим сперва. Та же Домиция сюда идет, Сабинка. И кто еще? Нет, Нур будет медленно, наверное, очень. Ударник. Так, секундочку. Хотя, давайте сюда Нур воткнем. Раз. Два. Три. Так, понеслась. Давайте, как всегда, первый шот, он самый важный. 3 фиола. С поляной мы не угадали, это уже понятно. Придумывать, как чистить поле. Так, ты у нас что, быстрая? Средняя. Ну, нам что-то от этого ни хрена не легче. Ладно, поехали. 2 красных тройки насобирали. Ну, блин. Мало это. Ну, здесь хорошо. Ничего. Здесь ничего. Что, начинается так же, как в прошлый раз? Все погано? Окей, где мы можем поймать красные? Нам нужен 1 красный камень. Мутить большую комбятину в центр? Давайте. Ох ты! Вот это мы угадали. Ну а чё ж не добили? Вот сколько соплей-то осталось? 69. Оперный театр. Так. Что придумываем здесь? Ладно, давайте ее хряпнем. И еще нам нужно, короче, где-то найти красный, но, блин, где я не вижу. Сюда. Замедло. Замедло это хорошо. Ну окей, вот здесь. Здесь. Фиолетовые с горем пополам мы сейчас наскребем. Стрелы и морель, да? Стрелы, морель, уклонение. Короче, все как мы любим, блин. Бля, они все уклонились. Ой, ёперный театр, а. План был, что сейчас Елена заблочится, мы соберем красный, но сейчас морель пройдет. Пока я буду собирать красный, велика вероятность, что нас всех крякнут, потому что морель сейчас срежет броню. Ну, вылетите. Ладно, хоть так. Бам-бам-бам, нам начисляют тут просто от души. Тихо, тихо, ну нахрена? Опять пролетел ненужный камень. Ладно, Нур, спасай нас своими воробьями. Ведь в Елену совсем неохота кидать.
Вот от слова совсем. Окей. Но все равно в нее там что-то полетит. Так, сколько у вас отклонений еще? 2 хода. И за 2 хода может много чего измениться. Хотя, вот так... Блять, и все равно морели начали цеплять. Все подряд. Так, стрелы и морель. Блин, ну не должен он никого крякнуть. Не должен. Ой-ё! Они сейчас захилятся. Да что ж такое? Хорош! Зато, смотрите, поляна-то наша стала полностью. Вообще наша. Хлопаем здесь. Надо избавляться от мореля. Раз, два. Бам-бам. Домиция, заканчивай. Красные собираем. Опять получаем полбу стрелами, но уже, по-моему, совершенно похрен. Снимаем контру. Еще раз взрываем все поле. Ну, очень хорошо, что в какой-то момент все поле стало нашего цвета. Бам-бам. Ну и раз-два джинаиды все это заканчивают. Фуф. Первый засвистел. Будем подбирать дальше. И буквально сразу увидел тут такого второго противника. Сходим сюда. Поехали. Так, Сирша. Сунь, Цюнь, Мунь. Короче, вот это вы поняли. Марьяша. Так, нам нужен здесь... Что нам нужно здесь? Нам нужен здесь хороший хил какой-нибудь. Может, ПСПшницу сюда попробовать взять? Давайте, ПСПшница пойдет. И... Минуточку. Ну, наверное, да. ПСПшница этот самый какого? Меллендер. Бам-бам. Здесь так. Все вроде бы ровно. Поехали. Поехали, посмотрим, что там со вторым. У нас сейчас нарисуется полем. Красных немного есть. Зеленых 5 камней. Плохо, что наверху прокидывать нечего. Вот это очень плохо. Начнем здесь с желтых, наверное. Надо выискивать камушек. Ни черта не пришло. Это плохо. Ну окей, замкнись там красный снизу. Пролетел чуть-чуть. Так. Блин. Сколько? 137. Так, 2 зеленых по зеленым. Ладно, не будем рисковать. Один красный его точно шлепнет. Сделаем без риска. Без риска. Так, там Зикена уже на подходе, да? Ну, окей. Раз, два. Хорошо. Режем. И пытаемся убить. Янмай. Шо ж ты, блин, устояла. Ну, по-моему, здесь уже тоже все понятно. Вроде как. Они горят. Сейчас посмотрим, куда у нас Афанасий шмальнет. Ну, хотя мы под миньонами. Сиршу он не пробьет. Ни хрена себе. А, стрелы же шлепнули мне миньонов. Вот это я провафлил. Ну окей. Да.
При таком раскладе еще и не все понятно. На самом деле. Ну, сейчас МПСПшница будет ману резать, и ни хрена, мне кажется, они уже не сделают. Бамбуча прилетела, синий взрываем. Так. Ну окей, давайте еще поставим мечи, потому что их сейчас снесут стрелы. Да? Да. Ставим еще мечи, заряжаем красных. И, наверное, уже прощаемся с Афанасием и делаем второй шот. Такой он был второй. Чем, подождем, посмотрим, что там будет с третьим. Друзья мои, ну наступил второй этап войны. Начинаем с этого же противника, с которого мы начинали в прошлый раз. Давайте попробуем что-то изобразить. Раз, два. Раз, два. И фиолы пошли. Так. Кого-то я сюда... владычица у меня сюда хотела пойти. Да? Ну, предположительно, что да. Давайте пробовать. Рис в одиночку, интересно, это вытянет? Блин, может не вытянуть. Нет, вот так. В 2 хила. В 2 хила. Махнем и здесь махнем. Похоже на команду. Понеслась. Мы пока летим. Не очень все складывается. Так, ну с желтыми угадал. Фиолетовые немножко присутствуют. Поехали. Первая тройка. Вторая тройка. Это уже лишка полетела. Угу. Так. Ну окей, здесь. Блядь. Ну зачем? Ту-ту-ту. Теперь стоит подумать. Камушки закончились. Ладно, скидываем 4, чтобы набрать еще кабана. Рис отхватывает по лицу. Подхил. Диванно. И собираем кабанчика. Так. Печально, что центр нам не удастся, наверное, пробить. Да, фиолы не доберут. Там, может, конечно, кабан, он через сколько ультанет? Через 2 хода. Сейчас уже Лена бить будет, да? Ну ладно, Лена хрен бы с ней, пускай бьет. А могла бы и не бить. Она ударит, урон от кабана только увеличится для них. Ну, Ханитра, лови. Бум. Почти, да? Так, вот эту тройку собираем и -2 делаем. Окей. Рис. То есть фиолов мы так и не соберем, чисто на желтых отбомбим сейчас, да? Бум-бум-бум. Так, Дивана, как ты бьешь-то? До удара по цели рысь уничтожает. Ну-ка, пробьешь так? Наверное, глупый ход. Ну да. Дивана столько не бьет. Просто контру сняли, не более того. О чудо! Мы наконец-то сейчас зарядим Альфрику. Хлоп-хлоп. Ну и в принципе все. Это 3-й шот. Да? Да. Так, перекур. Готовимся к 4-му. Так, полетели 4-й тапок. Идем вот на этого страшного дядьку с 30-ми отрядами, 5-й сезон. В общем, блядь, 102 уровень. Офигеть.
Я не знаю, мне сколько еще, лет 20 играть до этого уровня. Так, сюда у нас идут желтые и синие. Видится мне так, ребята. Так мне видится. Так. Дрейкофонга. Бум-бум-бум. Вроде бы все так. Вроде бы все так, да? Понеслась. Ну что, будем надеяться на 4-й шот. Не хочу даже о разбивах. Ага. Поле, конечно, больше зеленое. Синих вообще 5 камней. Но мы сходим почти как советуют. Сбросим сейчас кучу синих, желтых. Натаха нам, конечно, пропишет. Но, наверное, это все-таки адекватный самый ход. Текущий момент времени. Давайте здесь с краешку, чтобы аккуратненько. Блин, синих вообще не алло, да? Ну, 3 желтых в Натаху. Мы, конечно, зарядим 2. Но беда в том, что и она зарядится. А она, как мы знаем, бьет-то нехило. Опять тут без вариантов. Блин, а она бы не зарядилась. Комбо-то помогло. Ну окей. Так. Фонга сюда. А почему нам прилетел урон? Мы же ничего себе не накидывали. Или из-за бонуса костюма, что? Вот оно еще в чем дело. Я не знал, что так, сколько на так? 191. Давайте попробуем 3 синих в тебя приложить. Да японский городовой. Стоп. 52. 52, и кинуть в нее вообще нечего, ребята. Сколько это говно еще висит? Еще 2 хода. Меня просто Кирюш сейчас возьмет и откиснет. Этим все кончится. Этим все и кончится. Где собрать синих, я просто не понимаю. Сейчас уже стрелы пойдут, и левый край мы потеряем. Благополучно, да? Сколько ты слепой еще, Собекушка? 2 хода. Что делать-то? Можно рискнуть еще попробовать в Натаху прокинуть красный в надежде, что он не зарядится, и снизу вылетит желтый, да? Тоже такое себе, конечно. И почиститься мы не можем. Ладно, давайте поставим миньонов. Хоть что-то как-то. Урей ослеп и загорелся. Ну, не знаю, брошу так. Желтый снизу прилетел, даже почти так, как надо. Так, Наташку мы убираем. Тихо. Расстрелялись они. Включаем теперь спокойное уклонение. Может, и Собек откиснет от 3 желтых-то. Красавчик. Ребята, тем временем на поле 2 синих камня, и их просто не прибавляется. Где их брать, я не понимаю. Давайте здесь пробросим. Синие пришли, но сейчас мы их лишимся, видимо. Ну, естественно. Это все естественно. И добивать нам, конечно же, его нечем. Скидывать гору красных. У нас уже ушли уклонения. Короче, такое впечатление, что нас здесь пытаются активно слить. Мы вроде как начали немножечко что-то вытягивать. И ни хрена. Не знаю, куда бить Аласькой.
Так, что ты делаешь? Всем врагам. Отражать 115 атакующему. Лед, да? Началась и 100% пошла. Пошла туда. Но сейчас в любом случае как вот там Кснольфольд накинет манну макаки. Хлопнул. Дядь, не хотят нам дать выиграть, а? Псы. Просто псы. И вот нафига? Вот кидал справа, с левой стороны, блин, закомбила, полетела, зарядила, и он кладет всех. Ну, почти всех, ладно. Почти всех он кладет. Ну, а что, у них отражения от синих, подхила у нас нет. Ну, давайте так бросим. Блин, ну вот просто откровенно сливают, ребят. Не дают ни камень, ничего. Синих он до сих пор 3 камня на поле. В принципе, как с начала игры было 3 камня, так примерно все и осталось. Ну все, это разбив. Пошел печалиться курить. Да пёперный театр, блин. Так, ребят, за мной соратники добили. Поле у нас обновлено. Давайте, что по ситуации? 66 у нас, у противника 58. 300 очков мы летим. Погнали, намерим. Капец, блин, тут все страшно. Желтые и, наверное, зеленые. Хотя нет. Хотя, наверное, нет. Сюда у нас пойдет тоже Мириам. Берут меня, короче, сомнения большие с этим тапком. Даже не знаю, что, как правильнее здесь сделать. Как правильней? Хрен его знает. Они все быстрые, очень быстрые. Мать, мы не сможем, наверное, уничтожить. Ладно, понеслась. Думали. Сейчас мы что-то придумаем. Все-таки пойду я сюда синими. Вот такой вот сборной солянкой. Не знаю почему, но мне так видится. И останется у нас желтый и зеленый. Мы пойдем следующим тапком. Бум-бум-бум-бум-бум. Да уж. Такое себе, наверное, получается. Поехали. Сейчас мы все увидим. Блин, будет камень. Вот был бой. Команда была замечательная, блин. Но камней не дали вообще. От слова совсем. Ну, в принципе, и сейчас их не дали. Синих-то вообще нет. Синих-то вообще нет. Ну что, где, что будем искать? Думал, есть что, конечно, в мамку попрокидывать. Ну, блин, под ней нечего кидать. Камушков тоже нема. Так. Тройка. Так, рассыпется у нас. 4 красных. Ну, на перспективу, что там, возможно, что-то вылетит. Но сразу 4 в Мириам кидать тоже вообще неохота. Вообще неохота. 3 горизонтом красную. 3 зелени снизу разъезжается тогда. Ой. Давайте отсюда попробуем. Попробовали. Толковое что-то получилось? Пока не ясно. Но нам упорно, прям настоятельно говорят, кидай все в Мириам. Ну ладно. Бубух. Ну что, мы ее зарядили. Прекрасно. Сами, правда, ни хрена не зарядились. Так, но есть фиолетовые и синие. Скинуть снизу.
убежит 6 камней. Есть вероятность, что там зелень закроется. Вероятность есть. Но случится ли это? Сейчас увидим, смотрим. Хлоп, хлоп. И ох. Позакрывалось все подряд, кроме того, что нам нужно, ребят. Теперь нам срочно нужно как-то самим собрать синие. Ну или зеленый, замкнись ты уже, говно. Так, сейчас уже бесконечно там будет Людвиг ультовать, Каган, ну, блядь. Ну, нет камня. Вот я все в нее пробрасываю, толку ничего не собирается. Все, пока сейчас Каган не ультанет, видимо, ничего не будет. Или Людвиг, ну, кто-то из них, не суть. Ну, ладно, хоть мы зарядились, уже радует. Правда, стрелами уже огребли. Ага, Людвиг, солнце-то наше. Так. Зеленых камней-то вроде полно лежит на поле, да? Толк вообще никакого от них. Вообще. Кристалл как-то можно сделать. Давайте Феликса, может, там... Ой, да, котенка хоть одного снимем. А ось что полегче будет, нет? Ту-ду-ду. Что-то какой-то очень тяжелый бой получается. Сейчас все будут ультовать без остановки. Так, зеленый снизу. Ну, 6 зеленых мы собираем. Ничего нам это не дает, да? Нам где-то надо синеву собирать. Сейчас еще Каган ультанет. Ладно, давайте в мать бросим. Ну, не знаю, что кидать. Хлоп. Сейчас мы уже крайних лишимся. Каган еще шуранет разочек, и на этом все. Ну, зарядись кто-нибудь. Мамка, что ж ты не зарядилась? Сейчас же тебя хлопнут, блин. Бля. Не успели мы, ребят. Там уже мать на заряде. Каган, короче, все очень-очень плохо. Мамку нам сейчас грохнут. И все. Синих камней нет. И что ж так все печально-то, а? Уже и время пошло. Короче, я так понимаю, мы живем до ульты Кагана. Как только он лупанет, на этом все закончится. Ну и синий снизу не замкнулся. Все, мать, до свидания. Ой. Синих по-прежнему нифига. Ну, давай, Морелька, лупани, все равно мы сейчас все сдохнем. Да. Великолепно отыграли. Бубух. Класс. Взрываемся. Ну и ничего не вылетает. Выходим. Даже сбежать не дают, ребят. Да уж. Ну что, вот он и первый нолик. Класс. Поиграли. Твою ж мать, а. В общем, в расстроенных чувствах идем на противника, наверное, чуть выше. Сюда. Ну, будем надеяться, да, что что-то получится или нет. Все, начинаю сомневаться и... Да, короче, разбив дает о себе знать. У меня осталась желто-зеленая команда. Ну и нефиг думать. Все, решил сюда, идем сюда. Поехали.
Раз, два. Где там циркач? 3 и 4. Похоже вроде на что-то. Поехали. Поехали. Да, давно я в ноль не разбивался. И это не на быстрой войне, блин. Это на обычной. Ну ладно, Вика, более безопасно. Ну, вот этот хрен вообще для зеленых небезопасен. В него не надо так активно зашвыривать. Стопы. Так. Хлопаем сюда. Желтых, кстати, вообще не алло. Сюда. Так, центр снесли. Но это вообще ни о чем не говорит. При таком количестве камней, заметьте, мы играем исключительно на зелени. Желтых... Так, ты уворачиваешься, да? Конечно. Ты тоже, нет? Ты не уворачиваешься, а ты... Ладно. Как более правильнее пробить? Ладно, давайте в моро швырнем. Бам. И вот так. Блять, ни того, ни другого. Сколько? 101 и 300. 101 и 300. Плохо. Расчет был другой. Прям на желтых сегодня что-нибудь сыграем, нет? Неужели вывалились? Так, хлоп. Так, хлоп, и никто не зарядился. То есть мы ждем, пока Вика всех отхилит. Ну, по-другому я не понимаю, почему. Почему мы выжидаем? Там и Загрок в одно лицо может всех отхреначить. Вместе со стрелами. Че нет-то? У меня он Один уже все собирается крякнуться. Если я сейчас заряжу левый фланг, а у меня выбора больше, походу, нет. Взрывать фиолетовый, левый фланг один хрен заряжается. Прокинуть красный в Загрога, что может быть. Там вылетят желтые или зеленые. Тоже хрень. Я вот так пробую. И ни хера. Вот это да. Это минус Джун, минус Один. И, короче, минус вся команда. Да, ну, блядь. Ну, взорву я сейчас. Да, все. Нахрен. Очередная ублюдская война. Загрок сейчас все хоронит. Ну, нет камней. Вообще ничего не вылетает. Сейчас минус 2. Ух ты, возродился. Ну, а хрен мне все равно не подхилиться. Я ничего не могу сделать. Да ну, блин. Вообще улет. Ладно, ребят, вам всем удачи. Результат прикручу. Он после меня тут тоже разбились на мире. Надеюсь, у вас прошло все успешнее. И вторая война со стрелами, вот просто очко полное. А все-таки, ребят, мы победили. Отстрелялись в ноль и мы, и они. С их стороны было тоже безумно много разбивов. На мне разбились вот не один раз. И оборона осталась вот в таком вот виде. Короче, моя оборона немножечко отомстила за мои атакующие действия. Далеко мы там не в топе. Где-то мы на 25-м месте. Улет, а сколько нас было? 42. Ну, почти посередине. Такая вот была войнушка. Ребят, всем удачи. Надеюсь, у вас тоже победа. Все хорошо. Все, до новых встреч.